Итак, у нас улетела крыша. Ну точнее не у нас, а у нашего дома. Несколько листов шифера просто снесло ветром. Мы, конечно же, постелили несколько новых листов и под крышей нашли несколько интересных вещей. Например, вот эти гнезда птичек, или же вот этот осиный улей, который нужно срочно отсюда убрать. Хорошо, что оно пустое, без местных жителей, которые там обитали. Да, иначе нам бы сейчас пришлось не очень. Спустя несколько часов мы закончили наш ремонт, и теперь крыша выглядит намного лучше.